и сына и святого духа братья и сестры мы находимся с вами в преддверии долгожданного праздника Рождества Господа, Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Сегодняшняя суббота имеет особенное название. Это суббота накануне Рождества. Вот. И как мы себя готовим к празднику? Постом, чистотой, как можно над собой лучше поработать, чтобы душа наша была чище. А спрашиваем, а как быстро это совершается чистота? Вот Господь нам напоминает в ангельском чтении, что Царствие Божие, оно подобно тому, как жена берет дрожжи и кладет в тесто. Тесто, оно не сразу вскисает, оно постепенно вскисает. Так и мы постепенно меняемся. Мы меняемся они одним махом, не сразу. Когда мы с вами многие были в неродении, а потом решили исправиться. Но то, что нас за плечами нажито уже пороки и страсти, они нас так даже тянут. Но хорошо, если человек возненавидел свои пороки и захотел жить в чистоте. И вот постепенно Господь нас меняет. Благодатью Божией не сразу, а через наши старания и благодатью Божией, милостью Божией. Человек приходит в совершение. Человек становится совершенным. А наше совершенство – это как раз то, что душа способна любить. Вот все наши старания – это терпеть ближнего, а дальше – любить ближнего. Вот святые отцы говорят – терпи, терпи и молись не только за ближнего, но и за себя. Потому что через наши пороки и грехи мы прежде всего видим, что сами, сами можем любить. Вот. А когда душа, она возлюбила ближнего и возлюбила Господа Иисуса Христа, душа хочет Господу поработать и принести радость небесному своему жениху, потому что наша душа, она жаждет вот этой э, радости общения со Христом. А когда душа радуется общению со Христом, хочется принести, сколько возможно Господу того, что мы можем сделать. А что мы можем сделать, мы можем послужить ближнему, прежде всего. Наш Господь Иисус Христос сказал, что вы делаете ближнему, то делайте мне. Я от ваших рук принимаю через ближнего. Вот сегодня Святая Церковь совершает память Великой Святой, Великомученице Анастасии Узарешительницы. Вся я жизнь, это жизнь, которая э, желание посвятить угождению жениху Христу. Она из малых лет была уже приучена вере христианской. Мама ее была тайная христианка, а жила она в те времена, когда церковь вспоминает с одной стороны радуясь, а с другой стороны ужасаясь, что церковь жила три века, больше трех век в состоянии гонений сплошных. И вот самый пик гонений при императоре Диоклетиане, что был промоложен христиан льва, кто назывался христианином или кто был пойман и сознавался, что он христианин, того отдавали на страшные муки, на истязания. Поэтому и мама Евдок... э, Анастасии была тайная христианка, а отец был язычник. И мама, э, рассказав и обучив свою дочку Анастасию основам христианской веры, отдала ее учителю Христогону, который и обучил ее также и вел ее душу в назидание, так, чтобы она действительно не просто на словах была христианка, а прилепилась ко Христу любовью. Но промыслом Божьим мама рано умирает и остается на попечении отца. А отец, мы помним, язычник. И как язычник отец захотел своей чаду возлюбленному то, что хотят язычники, счастливую семью. И вот находит Пумплия, это был тоже язычник, и помимо желания Анастасии, он выдает ее замуж. И вот она становится женой Пумплия язычника, а с другой стороны для того, чтобы желание принести свою душу в чистоте, она мужу, ну говорила, что у нее есть болезнь такая, что она не могла в близких отношениях с ним состоять. И так продолжалось ни день, ни два. А сама тайным образом со своей служанкой вместе приходила в темницы, где были христиане, тех, которые ловили, и кто ждал своего мученического подвига. Она приходила тайно, омывала раны их, и поддерживала и духом, и своим имением служила. А многих она выкупала из э, темницы. Поэтому многие молились и благодарили Господа, что есть такая раба Божья Анастасия, которая служила им в скорби в темнице. Но через какое-то время Помпий узнает у своей служанки, что Анастасия тайно ходит в темнице и помогает крестьянам. Тогда гнев его был страшен, и он через закрыл ее и не разрешая ей выходить э... Но Анастасия переписывалась с Рисагоном, с своим учителем, который сказал: «Не, не волнуйся, а только молись Господу и служи ему, как можешь и молитвой и терпением. А через какое-то время Господь разрешит тебя от всего тягостного испытания. Он предрек смерть, предрек смерть Кумплию. Так и случилось. Через какое-то время Кумплий был послан вместе с иными в Персию и по дороге он утонул. Случилась буря, и он утонул. Тогда Анастасия, как бы разрешив здесь от этого времени супружество нежеланного, она посвятила себя еще больше служению ближним. Но совсем через какое время Хрисогон был так же, как и иные христиане. Пойман и император Диоклетиан, предложив ему или свободу, или муку, Хрисагон, конечно, отверг такую свободу и попрание Христа, а принял муку, и после долгих истязаний Хрисагон был усечен мечом. Поэтому Диоклетиан в лютости велел усечь мечом, а тело его и главу было сброшено в море. Но по промыслу Божию его главу нашел священник Заил, который сохранил тело его и его главу. А в ночном видении сам Он явился Илым и сказал, что твои э, пасту твоя, три девы, э, Агапия, Ирина э, будут. Претерпят мучения за Христа, а самому Заилу придет скорую, но мирную кончину. Так и случилось, что через какое-то время его девы, которая была его пастой, претерпели мучения и были казнены за Христа. А Анастасия Хрисагон э, повелел также служить далее, как она и служила э, в... служить ближним, так как по любви к Христу она с радостью служила в этих гонениях. Знаете, как получается, человек, главное, чтобы имел желание Господу служить, а дальше Господь сам управляет, чем ты можешь послужить и каким образом. Анастасия встретила еще одну женщину, Феодотию, которая имела двух-трех сынов и также с радостью служили э, христианам в темницах и в узах. К тому времени Анастасия уже изучила и э, врачебное искусство поэтому и помогать она могла уже более но через какое-то время была поймана и Феодотия и ее сыны претерпели страшные мучения и старший сын также отличился особым терпением и э, незлобием кротостью, когда был истязаем вот Анастасия была когда пришла очередной раз в темницу после приказа императора Диоклетиана диоклетиан был в ярости и повелел казнить всех христиан, содержащихся в темнице. И тогда, в том числе, когда пришла Анастасия, она увидела темницы пустые. Она преклонила колени и не сдержала своих эмоций, начала плакать. И была замечена, поймана. И так как она плачет о бедных христианах, все поняли, что она сама христианка. И воины ее решили отвести не правителю, а был Ульпиан, это был некий жрец, вот, для того, чтобы он ее смог обратить в язычество. Ульпиан положил те средства для мучения, а с другой стороны предложил ей богатство и славу земную. Ну, Анастасия без колебаний указала на орудие мучения. Тогда Ульпиан решил перед этим осквернить девство Анастасии. Но промыслом Божьим, как только он прикоснулся своей рукой к Анастасии, тут же сразу он ослеп, и страшная боль поразила его глаза. Он бежал, бросился бежать в свой языческий храм Капище, но не добежал до Капища, он упал мертвым. Тогда Анастасия возблагодарила Господа и поняла, что еще есть воля Божья для того, чтобы она служила в свободе. Она пошла и продав все имение, далее продолжалось жить христианам. Но через какое-то время и Феодотия была поймана с сынами, и сама Анастасия была поймана. Посажена в темницу на долгих 60 дней. 60 дней без пищи и воды она просидела в темнице. Но убиенная Феодотия за Христа она являлась, и Анастасия приносила пищу. Тогда гонители в ярости, увидев, что после 60 дней Анастасия, не усхудав, имея такое же самое бодрость и здравие, служила Господу. Тогда повеление было такое, посадить ее и с другими уже не христианами, а преступниками. И христиане были, и преступники. 120 человек были посажены на корабль и отправлены в море. Тогда солдаты, когда корабль дошел, вышел в море, они пробили дно корабля, и корабль начал тонуть. Сами же солдаты сели в ладью и покинули. А корабль посредине моря стал погружаться. Тогда явилась Феодотия, замученная. Все видели ее, как она промыслительно управляла корабль. Корабль не затонул. Корабль приплыл к берегу, пристал, а тогда те, действительно разбойники, которые были, действительно преступники, которые видели чудо и милость Божию, которую Господь являл через святых своих, они уверовали во Христа. И 120 человек были крещены Анастасией, и с ними был тоже священник Евтихиан. Увидя такое чудо, гонители повелели казнить и усечь крестьян, новокрещенных, и с ними был усечен и Евтихиар, А Анастасия претерпела страшное гонение, в чем она была распята на четырех столбах, а под телом ее было разведено э, огонь. Но тело ее, она предала душу свою Господу, а тело осталось нетленным. Через какое-то время благочестивая женщина ее сохранила, тело ее закопала у себя в саду, вот, а Анастасия с радостью, душа ее, пристала Господу, которому она так служила, которого она так вожделела увидеть, и которому она пристала. Святая великомученица Анастасия, она и ныне, почему ее называют Решительница? Узы, это темничные узы. Поэтому все сущие в темницах, а я думаю, что никто не будет возражать, если вся наша жизнь – это темница. Потому что мы живем кто имеет тело калеку, это темница. Кто имеет душу со страстями, все мы имеем как темницу. Мы обращаемся к Господу и через Его святых. Прежде всего Анастасия, она как помогала христианам, будучи в теле, тем подвигом, который несли христиане. Так и сейчас многие знают ее действительно э, отзывчивость, и то, что по ее молитвами Господь слышит и нас милует от тех уст, от тех испытаний, которые Господь нам посылает. Ну, братья и сестры, сегодня мы должны понимать, что христианин живет верой, верой, деятельной верой, что мы должны радоваться и жить Господу, служить в том чине, который Господь поставил. У каждого свой чин. Каждый по-своему может угождать Господу. Кто имеет деньги, служит деньгами. Кто имеет рассуждение, служит рассуждением. Кто священник, служит как священник. Кто мирянин на подсвечнике, служит так. А кто на клясочке в вузах, так, конечно, молитвой поддерживает. Потому что молитва – это не пустой звук. Молитва – Господи помилуй, Господь нас милует благодати своей. Благодаря благодати Божьей мы можем делать все, потому что Господь может все. Поэтому, братья и сестры, молитвами святой Анастасии Узарешительницы и всех святых помилует и спасет нас, как благ и человека любит. Аминь. Спасибо.